привет. Ну, привет. Ну, привет. Красавица моя. Красавица, девочка. И ты красавица, и ты красавица. Доброе утро. Доброе, прекрасное утро. Мои девочки золотые. Иди ешь. Иди. Нет, не ты. Нет, не ты. Нет. Сына, иди. А давай. Ну, кушай. А ты нет. Это не твоя еда, это кошечкина. Ой, ой, дорога. Ой, дорога. Непоседа. Непоседа. Китютик. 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 Доброе утро, мои любимые. Я сонная, только-только проснулась. Уснула снова часа в 2 ночи. И проснулась сейчас в 7. Хотела это видео снимать вообще без звука. Вот. Включить музычку. И все. А потом не выдержала Харитиного очарования. И снова говорение началось. Хорошенькая девочка, красивая. Ой. У нас дождь второй день. Не прекращается. Да, девочка моя. Мне вчера прислала, по-моему, Леночка. Или не Леночка. Нет, наверное, не Леночка. Да, не Леночка, Галинка прислала французскую песенку. Ну так, клип коротенький. И там про то, что Дождик обиделся, что его никто не поблагодарил, что он все помыл. Все улицы, все дорожки. И он стал плакать. И плакал долго-долго. Вот. А у меня ночью написался стих. Вот видите, 7 утра, как я сказала. Да не видно. Да, вот. И у нас теплынь, 6 градусов тепла. Написался вечером, ночью, наверное, уже стих. И хочется с вами поделиться. О, у меня здесь уже больше 1000 друзей. ВКонтакте. ВКонтакте. Сейчас прочитаю вам. Прости. Прости, детка, чуть прикрою, это очень... Ты куда пошла? А ну заходи. Да. Мяу. Китютик. Чего ты? Мяу. Покушала, все хорошо. Ну, теперь стих, мои любимые. Коротенький, но, как говорится, чем богаты. Снимай, Люся.
Я не писала никогда стихов. Их ты писал рукой моею. И выводил меня на свет из снов. И показал, что не умру и не болею. Ты каждым атомом моим живешь, и каждый мускул мой тобою управляем. Шумишь ветрами и дождем идешь. Тобой мой миг и мир благословляем. Я не писала никогда стихи. Я пустота, наполненная Богом. Мои уста прозрачны и тихи. Писал их ты, я без тебя у Бога. Поставила такую картиночку. Не хочет резко снимать. И поставила песню «Я есть любовь». Вот смотрите, в 9 часов вечера поставила стишок этот. И уже 50 моим друзьям понравился мой стих. 18 человек написали комментарии. 278 посмотрели или картиночку, или стих, или послушали песенку. А может, почитали комментарии, не знаю. Катенька Кузнецова написала: я пробуждала в себе свет, дыхание поэзии, рука, слова, все есть любовь. Она писала за меня. Да, Катюшечка, спасибо. Лилу Ясина написала: мир есть любовь. Ольга Самара прислала пальчик вверх. Спасибо, Олюшка. И Лилу тоже спасибо. Ну и Катенька. И Наташа прислала Зырянова. Вот такие картиночки прекрасные. Спасибо, Наточка. Спасибо, мои девочки любимые. Ирочка Николаиде прислала цветочки, солнышко, аплодисменты, смайлики, ручки в намасте. Спасибо, Иринушка. Лидия Гаврилова прислала огромное сердце, что оно даже в экран не влазит почти. Спасибо, Лидочка. Виктория Барыкина смайлик прислала. Надо, подожди, Люся, подожди. Фу, и волосы лезут в рот. Людочка, моя любимая подруга Косачева, написала великолепно. И прислала вот такие картиночки с парусом, огромную луну и солнышко. Чё ты? Ты чего? Чё хочешь? Хвостомах. Хочешь пылесосить? С утра пораньше? Это кисочкина еда, не твоя. Антон Абускаев прислал сердечки. Спасибо, Тоша. Ирочка Стрелец написала: с тобою Бог, и слава Богу, что пишет он твоей рукой. Да, Ирунечка, слава Богу за все. Аз есть любовь прислала такую обалденную розочку, очень красивую. И написала: ты избранный Богом для славы Его. И ты тоже, миленькая. Николай Бутримов написал: все зависит от тебя. Это да, спасибо, Коленька. Ты прислал мне. Сам есть только у себя. Николай Николаевич. Угу. Спасибо, дорогой. Ирина Стрелец прислала собачку.
сердечком. Спасибо, мои дорогие. Леночка Кучеренко. Волшебно. Пальчик вверх. Чудесно. Спасибо, Леночка. И Леночка Костюшкина. Музычкина. Подружка и хозяйка. И наставница. Прислала синичку. Спасибо, моя девочка любимая. И написала здорово. Кто там еще? Наталья Вечерская. Пальчики вверх. Спасибо, Наташенька. Любовь Урбанович. Вот такой смайлик огромный. Спасибо, Люшка. И Андрей Шипилов тоже написал здорово. Не только Леночка Костюшкина. Вот так вот столько вас, мои любимые. Это так приятно, что вы слышите, что вы есть. Очень люблю вас. Всем божественного дня. Еще не нарисовала подруга картину. Кто-то спрашивал, что картина уже пишется? Нет еще. Еще не пишется. Но все. Все будет, шеф. Люблю вас. Ну что вы, девочки мои? Харитунзия. Харитунзия? Гулять? Там дождь. Нет. Терпи, казак, атаманом будешь.